Раскрывать коррупционные схемы нынешней власти намерено Народное бюро расследований. Информаторы будут анонимными и стать ими могут все желающие. О главных целях бюро рассказывает народный депутат Украины от оппозиционного блока Вадим Рабинович. Очень сложно разбираться, кто в них воры, поэтому мы решили помочь им. Мы решили помочь следующим образом. Мы образовали Народное бюро расследований. Народное бюро расследований, которое теперь со всей страны собирает материалы от людей о коррупции в высших эшелонах нашей власти. И мы будем помогать вот нашим правоохранительным органам, давать им материалы и смотреть. Если они в течение там сколько там положено по закону реагируют на эти материалы, ну значит пусть возбуждают уголовные дела. Если нет, мы будем опять приходить сюда к вам и показывать эти материалы уже вот прямо на этом экране. Бюро уже провело первое расследование. Депутат рассказывает, в прошлом месяце хотели заминировать синагогу Бродского. Вадим Рабинович утверждает, видел все собственными глазами. Он уверен, один из провокаторов – копия фоторобота убийцы, журналиста Олеся Бузины. Казалось, что отпустили их по команде главного следователя Украины Василя Вовка. И на эту тему я написал господину Наливайченко бумагу о том, что это происходит, и попросил в установленный срок проинформировать меня, что произошло. Ничего не произошло. Очевидно, это э, их люди. Я э, долго готовил материалы по товарищу Вовку и его деятельности, но скажу вам самую неприятную вещь. Трое из тех задержанных, которые были задержаны, они были, они э, Казались, пытались касаться какими-то там пришельцами, да, с других стран. На самом деле там было два гражданина Украины, один гражданин России. Они были в вышиванках. Сначала они представлялись представителями компании «Один плюс один». Потом оказалась какая-то другая общественная организация. Один из них отпущенных, копия, похож на фоторобот убийцы Бузины. Просто копия. Я официально, официально заявляю вам сегодня, что я готов дать эти показания, что это копия этого человека. В ходе проведенного расследования бюро выяснило о миллионных покупках того самого Вовка при зарплате в 6 тысяч гривен, говорит депутат Арбинович и показывает журналистам фотографии нескромных владений экс-начальника главного следственного управления СБУ. Вы видели Межгорья Януковича, да? Ну вот у Вовка это по сравнению с Януковичем отдыхает по сравнению с Вовком. Держите, отдыхает. Все пусть посмотрит наша система. Все, пожалуйста. Здесь копии счетов на тысячи тысячи потраченных денег на строительство домов. Вот эти все документы совместно с э, десятками компаний учителей, совместно с бумагами о том, что находясь во время работы в СБУ главным следователем нашей страны, этот человек не только крышевал, повторяю, компания, не только занимался бизнесом, что ему запрещено по закону, но и проталкивал свои проекты, готовил свои политические проекты в том числе в целом ряде городов. Вот все это я передаю сегодня от нашего народного бюро нашим дорогим следователям. Да? Я им передаю счета там, за одного дня покупок. Вот я выписывал себе 90 тысяч, 88, 73 тысячи. Это все в один день человек зашел в магазин, себе сантехники приобрел. Пока Генпрокуратура и СБУ работают над коррупционными схемами бывших чиновников, новое бюро расследований будет следить за нынешними коррупционерами от верхов до низов власти. Будут ли на такую помощь реагировать главные следователи страны, узнаем в скором времени. Татьяна Данкевич, Кирилл Иванов. Специально для 17 канала.